За прошедшие сутки на 31 единица отработало транспорта. Использовано 178 тонн смеси, соли отсев. 530 литров бензина использовано за ночь и 110 литров дистоплива. Это одна ночь. Территория города Кривого Рога на сегодняшний день составляет 43 тысячи гектаров. Из них территория, которую, которую непосредственно занимают жилые дома, Дороги, социальная инфраструктура, то есть там, где люди проживают, эта территория имеет размер 9000 гектаров. Таким образом, синоптики дали нам информацию о том, что 29-30 декабря 2014 года на территорию Крывого Рога выпало 22 сантиметра снега. Ну, плюс после того еще там по сантиметру, по два у сутки выпадало. Но даже если считать эти вот 22 сантиметра, то всего на территории города находится 25 миллионов тонн снега, вернее воды в виде снега. 25 миллионов тонн. То, что касается вот так называемой социальной территории, это 5,5 миллионов тонн. Непосредственно на автомобильных дорогах только центральных, а их у нас 3000 километров, находится в данный момент 1 миллион 800 тысяч тонн воды в виде снега. Мы с вами понимаем, что вывести этот снег с территории города не технически, не физически, не с точки зрения финансовых невозможно, да в этом и нет необходимости, поскольку в городе существует на центральных дорогах система водоотведения, которая обеспечивает отвод талых вод, отвод поверхностных вод в виде дождя, которые выпадают за пределы вот, территории дороги и микрорайонов. И я хочу сказать, что мы проводим большую организаторскую работу в этом плане и можем сегодня, 12 января 2015 года, доложить о том, что в городе Ликвидировано длительные подтопление подвалу многоэтажных жилых домов.